еще одна система отопления. Система отопления камином. Витя, рассказывай. Ну что, змеевик вставляется, на него греет дрова. С одной стороны включается обыкновенная вытяжка, вентилятор, продувает воздух, и горячий воздух вот с этих отверстий идет дополнительно, коэффициент тепла повышается, идет горячий такой воздух идет. А быстро прогреваешь комнату? Ну, то есть ты вот зимой, например, пришел, да, холодно. Наверное, по сравнению с обычным камином гораздо быстрее. Ну, конечно, быстрее, это конечно. А это двойка, наверное, да, металл? Да. А давно сделал? Не прогорает? Нет, ну что, я в этом году только сделал. Ну просто оно же, я так понимаю, сейчас маленько вытащу, показать. Вот. Ну, там прогорает дрова, жар остается, он даже камин не горит, То есть он все равно выдает. Конечно, там же жар остается, он гонит горячий воздух. То есть вот ход у тебя идет, пошел воздух холодный и на две части разделяется, да? Один прямо. Можно поставить 3-4, как. Ну да, один прямо из камина дует в центр комнаты, да, вот так. А второй на второй этаж дует. Ну нормально. Тепло, по крайней мере, быстрее. Но гораздо быстрее. А это обычно из вытяжки вентилятор, да? Да. Видите, какое там, чем мощнее вы тут. Нет, вас больше не надо. А это ты просто убрал эту? Да, убрал эту. Проволоку да, и да. просто туда втыкаешь и все. Прикольно так. Если на мощности тоже не надо, она не будет себя догревать. А так вот как раз и будет сдувать. А так нормально. Ну вот я Косте покажу, я ему давно говорил. Я говорю, он в бане отапливается, а камин у него, ну короче, как декоративный. Огонь горит, как зимой у костра. Да, можно горячий, то же самое. Он горит, здесь тепло, а то я сюда, а пока нагреется воздух весь, пока нагреется, то долго приходит, постоянно бы. А так вот включаю вот бандуру, и она это вот. Ну тут в минуту, наверное, ну фиг с ним за полчаса и тепло, да? Крайней мере, уже через полчаса уже чувствуется, что уже пошло тепло. Пока. Камин крутой у тебя. Когда прогреется. Ну и все, спасибо. Не за что.